Let's welcome Tennis from ну що шановні телеглядачі, фінальний поєдинок і у ринзі з'являються найважчі хлопці сьогоднішнього вечора. Від наш, від нашої команди наш капітан Денис Пояцика і протистоятиме йому китайський дракон Мінґтау Лі 91 один кілограм за місцевий местное телевидение на самом деле это не плюс 91 килограмм то что вы видели на на титрах а 91 килограмм Денис Пайцика на ваших экранах действительно Денис Паецика в этом сезоне капитан команды украинские артаманы он чемпион Европы 2006 года участник двух предыдущих сезонов всемирной серии бокса бронзовый призер чемпионатов Европы 2010 и 2013 годов Ось як оголошують найважчого хлопця у складі китайських драконів Лі Мінг Тао. Ну, Судячи з того, як його оголошували, то, можливо, він десь найголовніше місцева зірка. Хто його знає? В принципі, знаємо, ми так, що переважна більшість пересічних болівальників боксу дивляться його саме через важку вагу. Ну, Лі Тао – це дебют в. В боксерском проекте ⁇ Всемирная серия бокса ⁇ и с той скудной информацией, которую нам удалось найти. В целом о боксерах этого клуба и в частности о нем это то, что Лимингтау э, бронзовый призер чемпионата Китая 2013 года по взрослым. Но э, те, кто отслеживает все выступления команды украинские атаманы уже в этом сезоне вы э, видели бой Дениса Паецки, вместе с нами радовались его победе и, в общем-то, очень с большущим боксерским опытом, опытом выступления на международных аренах Денис Паяцика. Но сейчас на нем груз ответственности да нельзя большой, да, потому, что, потому что счет после прошедших четырех поединков 2-2, и сейчас самый решающий бой, который и определит, какая команда победит в этой встрече. Ну и добро знакомый нам Майкл Галлахер. Не зміни таке враження рефери так у всесвітній серии боксу достаточно квалифицированные рефери. Ну а я напомню, чем всемирная серия бокса отличается от предыду... этот сезон отличается от предыдущих сезонов. В этом сезоне разыгрываются Олимпийские игры на Олимпиаду в Рио-де-Жанейро. А, по результатам регулярного сезона, то есть до стадии плей-офф, разыгрывается 17 лицензий на Олимпийские игры. И Денис Паяцыка это как раз тот боксер, который Цей якого в цьому сезоні, якщо говорити його індивідуальне виступлення, це завоювати ліцензію на Олімпійські ігри. Ну, ціна дійсно дуже висока. Перший раунд розпочався. Поясінка десь займає центр рингу. Побачимо, яким буде його план на цей двобій. Знову ж таки, впевнений, Ух. що плясали від того Пропустите від тієї інформації, ось. яку мають. Наші тренери. А її дійсно так вже і багато, на жаль. Такой крымезный китаец, до речи, насправдь крымезный. Да, чуть шире в плечах э, соперник нашего Дениса Паицеки в этом поединке. Но, ну, однако, в принципе, по росту приблизительно они одинаковые. И чем-то даже пох похожи по манере боя. Ну, мы знаем, атаку Паицеки достаточно потужный удар. Может он зловить соперника. Ну и за свою боксерскую карьеру у Дениса было столько соперников различного уровня, из различных стран, с разными манерами ведения боя. То есть опыта ему, конечно, не занимать. Ну, Дисон, 29 лет, наддосвеченный, ну и надмотивованный, так, с огляду на олимпийскую лицензию. Не будемо забувати, що на Китай світ теж зараз чимало висить. Він місцевий. Він зараз має тягнути і рятувати свою команду на очах рідних вболівальників. Да, учитывая, що дві предыдущі зустрічі Команда китайські дракони проіграла. Такие удалось засунуть Денису. Сейчас может быть нокдаун. Вот посмотри: здесь так, грамотно так. сработал именно китайский боксер, когда почувствовал, что несколько очень тяжелых ударов пропустил. Тут же просто вцепился так руками в корпус и не дал развить успешную атаку Денису Паецике. Но мне кажется, Денис его почувствовал. Ну, тут, конечно, удары по корпусу иногда проходят не совсем в область печени, иногда чуть ниже. Но кожного но... починка, да, Суперника из украинского <laughs> Тамани так расташовано роз, там, где <laughs> вы на мае то расташовано, куда влочает удар, все. Ну, мне кажется, нашел уязвимые места у Ли Мингта у Дениса Паецика и сейчас постарается не упустить своего своего шанса, хотя раунд уже заканчивается. Ну что ж, концовка и середина и концовка этого раунда большое преимущество было у Дениса Паецки. Ну, ну и вот еще мы слышим поддержку в зале Украина, поддерживают поддерживает наш клуб, украинские, украинских атаманов, те болельщики, которые, славяне, которые пришли в этот зал городка Саньо, чтобы поддержать наших. Ну и сразу, нагадаю вам, действительно, так, проверил информацию, в чистую выиграл ПЦК первый свой поединок в всесвіт... этом сезоне всесвитней серии бокса, поединку против представника Мехико Герерос, побачимо, як буде зараз. Але заділ собі вже дещо створив наш капитан. Second okay, незабаром розпочнеться раунд два. Второй поединок, второй раунд поединка весовой категории 91 килограмм. Риже, риже Денис а Так траекторию своему супернику позволяет. ему перепочивати. Задалеку від себе не отпускает. Работает Денис Пояциха как в корпус, так и в голову. Очень умело переводит удары, как говорится, на боксерском жаргоне. Работает по двум этажам то есть в корпус и в голову. намагається відповідати китайський боксер. Але ось завжди дивувало у Пояцику, ось це попросту навіть попри свої антропометричні дані, доволі серйозні, так, ось це вміння йти від ударів, що він зараз і продемонстрував ще раз. Вот Михаил Мельник требует от, от Дениса, который а, как боксер... Ах, Мих... а, хорошо, хорошо подцепил сейчас Денис Пояцика. Сейчас действительно нужно дорабатывать. Дальше продолжать. И поединок просто, просто сейчас можно закончить досрочно. Все. Не. Нокдаун, нокдаун отчитывают а -а -а. Молодец, Денис. И мне кажется, что мне кажется, что не будет продолжать бой. На пропускался, конечно, ударов от Дениса Пояцики. Боксеры. Боксеры из Китая. Все выбросили. Yeah. Выбросили полотенце. И последний пятый поединок за украинскими атаманами. Денис Пайцика умница сделал свою работу на высоком профессиональном уровне. Слушайте, и да. привел нашу команду на выездном матче к победе со счетом 3-2. Капитан я капитан, но и не может натишить этот факт, так, что в одном вечере боксу мы с вами побачили сразу два технических нокаута. Два, да, два технических нокаута. В... І от боксерів клубу Українські Атамани. атамани. Так. Ну то дійсно десь читалося і вгадувалося, що Пояцика має намір закінчити достроково. Це було помітно, не відпускав знову ж таки він це свого опонента, це... але я вам скажу чесно, я не сподівався, що це станеться вже у другому раунді. Це... ну давайте дійсно. Офіційну частину закінчимо, так би мовити. Це... Ну очень важко такое впечатление китайца в Инаразе. Как я уже говорила, для китайского боксера это был проф-дебют, его дебют в проекте всемирной серии бокса. И, конечно, попал он под тяжелые кулаки украинца Дениса Паисекина. Да. Ну, то есть такое впечатление, Біця, вийшово вийшово. Є перемога. Є перемога. Це найголовніше. Рахунок став 3-2. І ми надалі крокуємо без втрат, якщо брати до уваги так матчеві зустрічі. Да, итоги вже Трьох, трьох вже прошедших матчів. Пока ні один матч ми не проиграли. By TKO. In blue color from Ukraine, ну что ж, я еще раз поздравляю Дениса Поецик, клуб Украинские Атаманы и всех телезрителей болельщиков кто был вместе с нами, смотрел эту трансляцию, переживал, давал свою энергию нашим боксерам. И ровно через неделю нам снова предстоит матч. Матч домашний, матч в Киеве в дворце спорта против команды из Марокко. Так, дійсно, є, що доводити. Мы дійсно вітаємо усіх вболівальників і шанувальників українського боксу. Боксу виконання українських отаманів, дякуємо, що цей час були з нами. Для вас працювали коментатор Олег Шміта Аліна Шатерніковано. Дякую вам на все добре. і Шануйтеся! Сайсімо найлучшого.